Невероятно волшебный вечер. Очень тяжело даже подобрать какие-то слова, даже человеку, который пишет стихи, чтобы описать все вот это волшебство, которое сейчас происходит. Какой-то добрый человек наколол кучу дров. Но впереди 2 дня дождей, я думаю, дрова никому не понадобятся. Поэтому я очередную хапочку тут принесла. Только что тут была луна, которая заплывает тучами. Все небо тоже затягивает. Ветер успокоился, невероятно прекрасно. Времени 10 час. Термос у меня почти пустой, на 1 кружечку осталось. Учебу я отложила. Так что сижу на берегу, жгу костер и наслаждаюсь жизнью.